гуляли, да, Миш? И не говори, погодка на улице такая хорошая. Ой, только что-то пить сильно хочется. Ага, пить очень сильно хочется. Ух ты, Машка, смотри, это же фанта. Да, супер, это, наверное, мама купила. Маша, можно я первый? Я так пить сильно хочу. Ну, Миш, ну я тоже хочу, тем более девочкам надо уступать. Ну, хорошо, пей тогда. Ням-ням-ням-ням. Как вкусненько. Какая холодненькая фанта. Просто супер. Да, классная фанта, такая холодненькая. Какая вкусненькая. Ну что, моя хорошая, сейчас будем делать тебе прически. Я сейчас тебя расчешу и сделаю тебе укладочку. Вот так вот, поворачивайся. Так, на старт, внимание, марш, поехали. Ух, как же она здорово поехала. Так, сейчас я тебя расчешу. Еще раз попробуем. Ух тышка, как же ты поехала, классно. Машенька, что это с вами случилось? Вы почему постоянно кашляете? Неужели на улице простудились? Не знаю, мамочка, что-то не здоровится. А ну-ка, дай-ка я тебя потрогаю. Да ты вся горячая. Ой, что-то мне совсем плохо. Что-то нехорошо. Мишенька, сыночек, а ну-ка иди сюда, я тебя потрогаю. Что же это с вами случилось? Где же это вы умудрились простыть-то так? Не знаю, мам, может на улице. А ну иди сюда. Так, потрогаем твой лобик. Да ты тоже весь горячий. Ай-яй-яй, что же мне с вами делать? Придется вызывать врача на дом, иначе сама я с вами не справлюсь. Ой, скажите, а вы уколы делать не будете? А то Машка их жуть как боится. Можно подумать, ты не боишься. Тоже мне герой. Так, не бойтесь, ребятки, сейчас давайте я вас сперва прослушаю. А потом будем решать, что с вами делать. Так, Машуля, сейчас немножко будет холодно. Дыши. Молодец. Теперь поворачивайся. Сейчас послушаем спинку. Вот так вот, умничка. Ой, скажите, а что это такое у вас? Это называется стетоскоп. С помощью его я прослушаю ваши легкие и бронхи. А можно мне послушать? Конечно, можно. Сейчас я тебе одену наушки. Так, и дам тебе послушать Мишино сердечко. Ну как, стучит? Ой, как здорово, как же интересно. А можно и мне послушать, пожалуйста? Только Машкино сердечко. Конечно, можно. Сейчас я одену тебе на ушки стетоскоп. Так, прикладываем к Машиному сердечку. И слушай, стучит? Как интересно. Ух ты ж, как же сердечко у тебя бьется, Машка. Быстро, ничего себе. Как же здорово. Ой, а что это такое? Что это за штука такая? Эта штука называется небулайзер. С помощью ее лекарство попадает в легкие и в бронхи. Сейчас мы наполним контейнер лекарством. Так, открываем. И наливаем жидкость вот в этот маленький стаканчик, чтобы измерить емкость. Так, выливаем в контейнер и добавляем вот такую вот водичку специальную, чтобы было легче дышать. Так, Машуля, давай одеваем маску. Вот так вот. И вставляем контейнер с лекарством. Ну, а теперь включаем аппарат. Ну как, не страшно? Нет, совсем не страшно. Очень интересно. А я боялась. Ух ты, Машка, ты прям вся дымишься. Ничего себе, я тоже хочу так попробовать сейчас. Мишенька, попробуешь, конечно. Ух ты, как здорово. Ничего страшного в этом нету. Ух, как классно. Прям дым так валит, как интересно. Да, просто здорово. А я боялась. Как же все-таки интересно быть врачом. Ребятки, понравилось видео? Подписывайтесь на канал Babyland, ставьте лайки и комментируйте. А сейчас мы передаем приветы нашим подписчикам Даниилу Никифорову и Ксении Фисенко. До новых встреч, пока-пока!